Таких, как вы, днем с огнем не сыскать. Превосходно. Вы мне по душе. Жуть! Макима, ты можешь идти. Я сейчас же за них возьмусь. Они в твоем распоряжении. А вы куда? Я охотник на демонов из первого спецотдела. И мне безумно нравится, когда зовут наставником, так что начинайте и вы. Мои увлечения — выпивка, баба и, конечно же, резать демонов. А?